Опять подписываю я открытку с Новым годом. Для всех подписчиков моих, и для родных и близких. И всех, кого я знаю, ее сейчас я посылаю. В ней поздравления мои и тоже пожелания. Всего вам здоровья, настроения и удачи и везения, Божьего благословения. Пусть же этот Новый год будет очень добрый, без проблем и без печали. Пусть всегда и да везде будет мир на всей земле. Доброе утро, мои дорогие подписчики, друзья, гости канала. Всем доброе утро. Мы на даче. Дачники на связи. Ну вот посмотрите, какое у нас сегодня утро. Морозное, солнечное, прекрасное утро. Минус 4 градуса. Снега у нас нету и так и не предвидится. Дождей тоже нету. Очень хорошая погода. Выйти на улицу, походить, прогуляться. Вот такая у нас чудесное морозное утро. Показываю, друзья, вам свою большую огромную елку, которую у нас здесь нарядили на нашем участке. Часто ее показываю. Очень она такая хорошая, пышная. Очень такая красивая елка. Посмотрите, какие у нее иголочки. Прелестная такая. Здесь ей очень хорошо находиться. Друзья, против солнца снимать невозможно. Такое сегодня солнышко. Лампочки здесь тоже на елочке есть. И ночью она светится, и далеко ее видно. Друзья, прошло у нас уже Рождество. И стало какое-то прям такое затишье, в ожидании чего-то. Всегда, когда Новый год, всегда ждешь какого-то чуда, в ожидании чего-то такого. Ну а я всегда, друзья, говорю, ну а чудо – это жизнь. Что дает нам с года в год снова встретить Новый год. Правда же, друзья? Это наша жизнь. Слава Богу, что мы живем, радуемся, видим эту красоту и можем с года в год встретить и ждать Нового года, друзья. Всех поздравляю с наступающим. Желаю, конечно же, всем мира и здоровья. Мира на земле, мира в семье. Всего хорошего, друзья. Ну что, пройдемся немножко по участку. Посмотрите, как все зелененькое. Все такое прекрасное, синее небо. И тихий денек. Пчелы спят в спячке в зимней. Мы каждый год наряжали здесь вот эти две елки. Они уже между собой как сплелись прям. Но в этом году я решила нарядить там снизу, потому что она стоит как-то отдельно. Такая пышная, такая красивая. Ну и здесь у нас тоже две такие огромные. Все гортензии, все потеряли, все свою листву. Все. Островок мой вот такой. Но я всегда жду, когда они обвякнут и упадут. Но они еще держатся. Сейчас вообще даже как-то распушились они прям. Здесь у нас маленькая елочка, которую мы садили с Валентином. И мы ее тоже нарядили. Все покрыто инеем.
Ну и наша елочка на террасе. Тут подтянулась такая компания. До сих пор еще светятся лампочки. Надо их отключить. Здесь такие специальные лампочки. У них стоит таймер, они сами включаются, сами выключаются. Мы будем уезжать и выключим их. Вот, друзья. Вот такие вот у нас елочки. Рождество прошло. В ожидании Нового года мы. Ну, как и все. И стоит такая тишина, друзья. Прелесть. Ну, Валентин, как всегда, возле домика. Домик уже вырисовывается. Ну, как я всегда говорю, это работаем так, не напряг. Есть время, есть настроение. Приехали, кроме как с домиком возиться делать нечего. Ну и потихонечку вот так вот Валентин строит. Уже, конечно, уже видно. Здесь уже и крышу уже смотрит, как сделать. И будет как раз вот с этой стороны закрыто, что мне очень нравится. С этой стороны будут дровники, дрова будут сложены. Здесь будет еще перегородка. Ну и будут тоже какие-то лопаты, что-то стоять. Алло, привет. Ну вот, работает мой работник. Работай, не буду тебе мешать. Ну вот такой, друзья, сделала вам небольшой обзорчик. Как я сказала, все в каком-то ожидании, все в каком-то затишье, еще какие-то подготовочки, какие-то закупочки. Погодка нас балует. Хорошие деньки, прекрасные. Чего еще больше надо? Зайдем в дом. Друзья, я зашла в дом. На улице так шибко делать нечего. Ну и у меня здесь горит камин. Хочу просто посидеть возле камина и почитать вам мои стихи, друзья. Попью кофейку немного. Друзья, я расположилась здесь за столиком. Здесь вот мои книги, где я пишу свои стихи. И хотела бы вам прочитать сегодня пару стихов. Здесь на даче, в принципе, пришло мое такое вдохновение, что ли, чтобы писать стихи. Потому что вот это спокойствие, вот это наслаждение, камин, все меня как-то сподвигло. Может быть, оно у меня было внутри, но как-то оно вышло только вот здесь вот у меня на даче. Как вы знаете, 24-й год – это год дракона. Ну, написала вот стих «Год дракона». Это по китайскому гороскопу зеленого деревянного дракона. Но, друзья, я как-то шибко в это не верю. Но сегодня люди, многие прям истинно, искренне в это верят. И все эти медиа везде все говорят об этом. Ну, я особо этого не придерживаюсь. Как-то и сильно в это и не верю. Но, однако, что зародился у меня такой стих. Хочу вам прочитать. «Год дракона». Вот идет к нам год дракона, нету для него закона, все во власть свою возьмет, он на целый год придет. Но не бойтесь вы, друзья, год дракона не беда.
С виду вроде бы он злой. Фу, зеленый прям какой. А вообще он деревянный. Это значит не живой. Не заряжен он искрой. И не будет на всех нас жаром пылом он дышать и огонь свой выпускать. Деревянный он, друзья, это значит ерунда. Ну а вы же все, друзья, вы надейтесь на себя. Все зависит ведь от нас. Какой будет каждый час, какой будет Новый год, какой будет в нем восход. Здесь не нужен нам ведь код. Только добрые дела, только добрые слова, только добрые поступки, только мир и нет войны. Не страшны тогда драконы, только добрые законы. Пусть исполнит Новый год, пусть дракон их принесет. Будем ждать его приход. Друзья, ну а в этом году наступает год зеленой деревянной змеи. Все какие-то года, все какое-то деревянное, то драконы, то змеи, я не знаю. Ну и опять же у меня стих. Наступает год змеи, что сказать, друзья мои, злая и зеленая она, и начнет так извиваться, и шипеть на нас кидаться, ядом брызгать и кусать. Не дадим ей, не видать. Запугать решила нас. Сейчас. Нет, не выйдет ничего. И ведь жало у нее деревянное оно. Но а нас не запугать. Есть, друзья, у нас у всех против змей и злыдней тех. Это оружие одно, это противоядие. Так как в сердце у нас всех мир живет, любовь, успех. Не боимся ничего. Всех мы вместе победим. И все зло искореним. Будет мир на всей земле. Этого хотим мы все. Ну, еще один хочу вам стих почитать, друзья. Буду вам так иногда читать мои стихи. Очень я много написала. У меня 2 книжки про все, что чувствую, что вижу, что люблю. Все мои эмоции, все мое сердце, что накопилось. Вот еще у меня стих «Мечта». Есть у меня одна мечта. Начать бы нам все с нового листа. До года нового совсем немного. Опять прошу я мира, Бога, открыть бы нам страницу новую. Пускай же год придет с подковою. На счастье пусть он принесет. Чтоб не было потерь, невзгод. Чтоб воцарился во всем мире мир. Чтоб друг бы радиоэфир на всю бы землю сообщил. Все, кончилась везде война. Мир во всем мире. Вот моя мечта. Вот такой, друзья, у меня сегодня день. Всех с наступающим Новым годом. Сегодня такой у меня день. Валентин на улице, его в дом не загонишь. На улице минус 4 градуса, я вам показывала, морозно. А дома у меня тепло и уютно. Чего я вам всем желаю. Увидимся с наступающими праздниками. Увидимся здесь на Новый год у нас на даче. Если, конечно, все будет хорошо и планы не поменяются. Пока, друзья мои, пока увидимся. Всего всем доброго.